Ты сидишь на кухне, пьешь утренний кофе. За окном медленно разгорается рассвет. Тихий, ленивый момент, когда весь дом еще спит. И вдруг короткий, глухой, какой-то пустой стук. Доля секунды. И снова абсолютная тишина. Ты замираешь с чашкой в руке, смотришь на стекло, но там ничего нет. Только отражение утреннего неба и ветвей старой яблони. Ты подходишь ближе, заглядываешь вниз, туда, где трава касается фундамента. И видишь его. Маленький комок перьев, лежащий совершенно неподвижно. Глаза открыты, лапки замерли. И ты стоишь растерянный, не зная, что произошло и чем теперь помочь. Знаком ли тебе этот звук? Этот тихий стук раздается в садах и дворах по всей стране каждый божий день. Большинство людей, услышав его, даже не догадываются, свидетелями чего они только что стали. То, что происходит, когда птица врезается в твое окно, это не глупая случайность и не нелепая ошибка животного. Это результат работы смертоносной оптической ловушки, которая прямо сейчас, пока ты смотришь это видео, активна в твоем собственном доме. Она абсолютно невидима для тебя, но фатальна для любого пернатого гостя. Добро пожаловать на канал «Разум дворовых птиц». Прежде чем мы пойдем дальше, подпишись, потому что то, что ты сегодня узнаешь, навсегда изменит твой взгляд на обычные домашние окна. Сегодня мы разберемся, что именно видит птица, когда смотрит на твое стекло, почему привычное расположение кормушки превращает твой двор в зону повышенной опасности, и как простые действия, которые можно сделать уже сегодня вечером, спасут жизнь. Обязательно досмотри до конца. Наш финальный факт касается угрозы, которая уносит больше птичьих жизней, чем большинство людей способно себе вообразить. Факт первый. Иллюзия пустоты. Когда ты подходишь к окну, твой мозг четко знает. Перед тобой стекло. Прозрачный барьер, сквозь который можно смотреть на улицу. Но штука в том, что птицы физически не способны воспринимать стекло как преграду. У них просто нет такого эволюционного механизма. Вместо прозрачной стены они видят идеальное, безупречное продолжение мира. Окно отражает ветви дуба во дворе, плывущие облака, полосу далекого леса. И птица, летящая в 40 футах от твоего дома, видит не препятствие, а свободный коридор. Она летит не в стекло, она летит в тот прекрасный, манящий мир, который в этом стекле отражается. Орнитологи из Американского комитета по охране птиц подтверждают, животное доверяет своим глазам на 100%. Оно набирает полную скорость, будучи уверенным, что впереди чистый воздух. И в этом нет ни капли глупости. Птица действует абсолютно логично, опираясь на визуальные сигналы, которые ее предки оттачивали миллионы лет. Проблема в нас. Стекло – один из самых молодых материалов на планете. У эволюции просто не было времени, чтобы научить пернатых его распознавать. Самое парадоксальное, что эта ловушка становится максимально опасной именно в самые ясные солнечные дни, когда стекла превращаются в идеальные зеркала, удваивая пространство твоего сада. Выйди завтра утром во двор, отойди на 30 шагов и посмотри на свой дом. Ты увидишь, как в твоих окнах плывет небо. Ты увидишь мир глазами птицы и мгновенно поймешь, почему этот глухой стук продолжает повторяться. Факт второй. Смертельная дистанция. Почти каждый, кто вешает кормушку за окном, совершает одну и ту же ошибку. Она кажется логичной. Ее советуют в интернетах. Она заложена в саму конструкцию магазинных креплений. И эта ошибка ежедневно стоит птицам жизни. Речь идет о размещении кормушки на расстоянии от 10 до 30 футов от стекла. Казалось бы, отличная дистанция, и птицам не страшно подлетать к дому, и тебе из комнаты все прекрасно видно. Но орнитологи называют этот промежуток зоной гарантированной смерти. Почему? Представь, птица спокойно сидит на кормушке. Вдруг в кустах мелькает тень кошки или резко хлопает дверь. Птица срывается с места в панике. И вот этой дистанции от 10 до 30 футов ей хватает ровно для того, чтобы развить свою максимальную фатальную скорость прямо перед ударом о стекло. Лаборатория орнитологии Корнелла дает однозначный вердикт. Безопасных зон всего две. Либо вплотную к стеклу, ближе 3 футов, либо далеко в саду, дальше 30 футов. Все, что посередине, это не компромисс. Это капкан. Развешивать корм в 3 футах от окна кажется странным. Кажется, что ты подставляешь птиц под удар. Но на самом деле, взлетая с такого близкого расстояния, напуганная птица физически не успевает набрать скорость. Она просто мягко стукнется, отскочит и полетит дальше. А вот с 15 футов она врежется в твое окно на полной скорости, не имея ни единого шанса уклониться. Посмотри прямо сейчас в окно, прикинь расстояние до своей кормушки.
Если она в этой средней зоне, переставь ее. Это самое мощное изменение, которое ты можешь сделать во дворе, и для этого не нужно покупать новое снаряжение, нужно просто переставить колышек в другое место. Это займет 5 минут, и ты можешь сделать это прямо сегодня. Факт третий – часы пик для убийцы. Опасность, исходящая от прозрачных стен, неравномерна. Есть конкретные отрезки времени, когда твои окна становятся экспоненциально более смертоносными. Самый страшный период – первые 2 часа после восхода солнца. Лучи бьют под прямым углом в окна, выходящие на восток, превращая их в безупречные, ослепительные зеркала. И именно в эти часы птицы просыпаются голодными. Им нужно много энергии, они двигаются быстро, агрессивно, перелетая от куста к кусту в поисках корма. Пик активности пернатых плюс пик зеркальности стекол создают то, что исследователи называют коридором столкновений. Второй опасный отрезок – последние 1,5 часа перед наступлением темноты. Солнце уходит на запад, и теперь уже западные окна превращаются в ловушки, пока птицы совершают свои финальные судорожные поиски еды перед долгой ночью. Но погода и время суток – это еще не все. В сезон размножения риски взлетают до небес. Самец кардинала или зяблика, защищающий свою территорию в апреле, не летает осторожно. Он летит на пределе возможностей, ведомый гормональным взрывом, который отключает любые инстинкты самосохранения. Он замечает соперника в отражении стекла, бросается в атаку на собственного двойника и понимает ошибку слишком поздно. Осенью же ситуацию усугубляют мигранты. Птицы, живущие в твоем дворе круглый год, за месяцы успевают выучить геометрию твоего дома. Но крошечная Славка, летящая на юг и впервые оказавшаяся в твоих краях, понятия не имеет о существовании зданий. У нее есть только то, что она видит прямо сейчас, и это отражение бескрайнего неба в твоей спальне. Присмотрись к своим восточным окнам в 7 часов утра. Именно там сейчас идет тихая война. Факт четвертый. Цена каждого имени. По самым скромным оценкам орнитологических организаций, только в одной стране от ударов об окна ежегодно погибает от 600 миллионов до миллиарда птиц. Давай оживим эту сухую, страшную цифру. Кто гибнет чаще всего? Перелетные певчие птицы. Дрозды, спарроу, лесные славки. Существа, которые преодолевают тысячи миль над океанами и лесами. Выживают в штормах, добираются до твоего района и находят свой конец на стекле веранды. Но оседлые птицы тоже платят дань. Синицы, поползни, яркие кардиналы. Те самые, которых ты видишь каждый день, у которых, возможно, уже есть имена, и чье появление заставляет тебя улыбнуться. Исследователи из Эксетерского университета подтвердили то, что многие любители природы чувствуют интуитивно. Птицы, прилетающие к твоей кормушке, это не безликая масса, не взаимозаменяемые роботы. Это личности. Со своим характером, своими привычками и маршрутами. Когда этот конкретный кардинал разбивается об окно, двор теряет не просто единицу вида. Погибает именно он, тот, кто прилетал первым последние 3 года и всегда садился на одну и ту же ветку сирени. Одна женщина из Джорджии рассказывала мне, что узнавала своего постоянного гостя кардинала по особому наклону головы. Он прилетал к ней 4 года подряд. В один октябрьский день она услышала тот самый стук. Она нашла его под окном столовой. Знаешь, что она сказала? Сад стал другим. Он стал тише, и эта тишина не имела никакого отношения к отсутствию звуков. Вот что такое потеря индивидуальности во дворе. Факт пятый. Ловушка милосердия. Птица ударилась об окно. Ты выбегаешь на улицу, она сидит на траве, тяжело дышит, глаза открыты, но взлететь не может. Что делает большинство людей? Совершают фатальную ошибку. Берут ее в руки, прижимают к себе, несут в теплый дом, пытаются напоить. Нам кажется, что это забота. Для птицы это смертный приговор. Давай заглянем внутрь ее тела в этот момент. От удара птица получила сильнейшее сотрясение мозга. Ее вестибулярный аппарат разрушен, она находится в состоянии жесточайшего физиологического стресса. И стресс для дикого существа – это не метафора. Огромный выброс кортизола в кровь, когда ее сжимают теплые человеческие руки, приводит к мгновенной остановке сердца. Поднимая ее с земли, пусть даже с самой нежной любовью, ты убиваешь ее быстрее, чем полученная травма. Все, что ей нужно в этот момент, это темнота, абсолютный покой и время. Возьми обычную маленькую картонную коробку. Аккуратно пересади туда птицу, используя ткань, а не голые руки. Закрой крышку. Поставь коробку в тихое, прохладное место, подальше от кошек, собак и солнечных лучей. Не открывай ее, чтобы проверить, как дела. Не давай воду, не сыпь зерно.
Засеки ровно 30 минут. Через полчаса вынеси коробку на улицу и просто открой крышку. В 90% случаев птица мгновенно взмоет в небо, полностью придя в себя. Если нет, ей нужен ветеринар-реабилитолог. Твое желание согреть и обнять – это человеческий инстинкт, но он ломает единственный механизм спасения, который у нее есть. И никогда не оставляй раненую птицу сидеть на траве, надеясь, что она самоотсидится. Уличный кот заметит ее неподвижность гораздо быстрее, чем ты успеешь добежать до окна. Факт 6. Невидимые свидетели. Не каждое столкновение звучит как громкий удар. Бывает совсем другая версия. Мягкий, едва слышный стук, который легко списать на упавшую ветку, порыв ветра или естественную усадку старого дома. Прямо сейчас под каким-то из твоих окон может лежать оглушенная птица, а ты даже не подозреваешь об этом. Но природа оставляет подсказки. Есть вторичный сигнал, который невозможно пропустить, если знать, что слушать. Сразу после подозрительного звука обрати внимание на поведение остальных птиц в твоем саду. Удар о стекло запускает среди пернатых то, что биологи называют каскадом тревоги. Окружающие птицы воспринимают этот внезапный звук падения как прямую атаку хищника. Пространство взрывается резкими, рваными криками. Синицы начинают издавать свое знаменитое «чика-ди», но с огромным количеством дополнительных слогов в конце. Исследователи из Вашингтонского университета доказали, что количество этих слогов напрямую зависит от уровня предполагаемой угрозы. Вся жизнь во дворе замирает. Птицы либо бросаются в рассыпную, либо каменеют среди листьев. Если ты услышал легкий щелчок по стеклу, а затем двор накрыла волна панических криков. Твой сад только что крикнул тебе о беде. Птица может сидеть всего в 5 футах от фундамента, забившись под куст хосты. Научись слышать этот сигнал. Это твоя система раннего оповещения. И чем быстрее ты найдешь пострадавшего и уберешь его в коробку, тем больше шансов, что через полчаса он снова будет петь на твоей крыше. Факт 7. Призраки ночного неба. Дважды в год миллиарды птиц пересекают континент под покровом темноты. Славки, дрозды, мухоловки, воробьи, они поднимаются в воздух сразу после захода солнца, ориентируясь по звездам и магнитному полю Земли. В пиковые ночи миграции радары метеослужб фиксируют эти гигантские биологические тучи, движущиеся в темноте. Птицы делали это миллионы лет, пока мы не построили свои города. Наш искусственный свет ослепляет их. Он буквально выжигает древнюю навигационную систему, которой их предки пользовались тысячелетиями. Дезориентированные птицы начинают кружить вокруг освещенных окон, офисных высоток и даже обычных дачных веранд. Не в силах отличить свет лампы от света звезд. Они кружатся до полного изнеможения, теряют силы и врезаются в стекла, которых не видят. Задумайся на секунду, что это значит. Крошечная пеночка, которая 3 дня назад пересекла бушующее море, которая летела сотни миль в кромешной тьме за счет жировых запасов, собиравшихся неделями, выжила в дикой природе, преодолела побережье и погибает, ударившись о стекло твоей кухни просто потому, что внутри горел свет. Проекты по мониторингу миграции птиц доказывают, световое загрязнение уносит сотни миллионов жизней именно ночью, в дополнение к дневным столкновениям. Но города и поселки, которые вводят программы затемнения, видят мгновенный результат. Смертность падает в разы, и ты можешь стать частью этого. Просто выключай внутренний свет, видимый с улицы, с 9 вечера до 5 утра в периоды активного пролета птиц. Это стоит 0 рублей. Но это самое масштабное, что ты можешь сделать для существ, которые никогда не прилетят на твою кормушку, но прямо сейчас, в эту самую секунду, летят в темном небе над твоей крышей. Факт 8. То, что можно сделать сегодня. Есть 3 конкретных, научно подтвержденных действия, которые спасут птиц в твоем дворе. Во-первых, маркеры на стеклах. Чтобы птица поняла, что перед ней стена, расстояние между наклейками или точками должно быть не больше 2 дюймов по горизонтали и 4 по вертикали. Одна наклейка в виде силуэта ястреба, которую часто вешают посередине окна, не работает. Птица видит хищника, пугается и пытается облететь его сбоку, прямо в то же самое стекло. Работают специальные ультрафиолетовые маркеры, ленты или даже обычная гуашь, которой можно нанести узоры с внешней стороны стекла. Это снижает количество ударов на 90%. Во-вторых, перенеси кормушку прямо на этой неделе. Возьми рулетку и измерь расстояние. Либо ближе 3 футов, либо дальше 30. Расстояние имеет большее значение, чем любой другой фактор в твоем саду. И в-третьих, выключай свет в пиковые ночи перелетов. Начни с кормушки.
Это займет 5 минут, ты можешь сделать это сегодня вечером. И завтра утром первая птица, которая испугается шума и сорвется с ветки, получит шанс, которого у нее не было сегодня утром. Это не какой-то сложный героический поступок. Это просто маленький, честный подарок. Птицы, которые прилетают в твой двор, выбрали именно его. Среди сотен других участков в твоем районе они доверились твоим деревьям, твоей траве. И то, как ты поступишь с этим доверием, как ты обустроишь место, где они решили отдохнуть, имеет огромное значение. Теперь ты знаешь про оптические ловушки, про смертельные 15 футов, про коробку в темноте и про свет, горящий в пустой комнате. Это знание меняет реальность. Не где-то там, в абстрактных лесах, а в твоем собственном доме. Прямо сейчас. Расскажи мне в комментариях, слышал ли ты когда-нибудь этот глухой стук у своего окна? Находил ли ты птицу и удалось ли ее спасти? Я читаю каждый ваш отчет, именно эти истории остаются со мной дольше всего. Увидимся в следующем выпуске. Ты стоишь на крыльце своего дома майским вечером, когда сумерки уже почти сгустились, а воздух пахнет свежей травой и дождем. В кустах смородины у самого забора затихает последняя дневная суетня. Ты смотришь на эту картину, на этот привычный мир, который кажется тебе абсолютно безопасным, островком покоя среди шумного города. Но вдруг в густой тени веранды что-то стремительно проносится, раздается едва различимый, сухой, пластиковый щелчок, и тишина. Настолько мимолетная, что ты списываешь ее на упавший сухой лист или жука, врезавшегося в стену. Ты уходишь в дом, закрываешь дверь, даже не догадываясь, что в 3 шагах от твоего порога, прижавшись к бетонной отмостке, прямо сейчас медленно умирает живое существо. Замечаешь ли ты эти невидимые драмы? Этот едва заметный щелчок, вторая, скрытая сторона той же самой катастрофы, которая происходит прямо над твоей головой, пока ты спишь, работаешь или ужинаешь с семьей. Мы привыкли думать, что природа отделена от наших жилищ четкой границей, но на самом деле наши дома буквально врезаются в их мир, разрезая привычные маршруты невидимыми бритвами. То, что кажется нам уютным гнездышком с панорамными окнами, для лесного обитателя является зоной смертельного риска. Рад видеть тебя снова на канале «Разум дворовых птиц». Если ты до сих пор не подписался, сделай это прямо сейчас, ведь информация, которой мы делимся, спасает жизни тех, кто не может попросить о помощи сам. Сегодня мы углубимся в анатомию этой невидимой войны, разберемся, какие скрытые ловушки подстерегают птиц внутри самого обычного дачного участка. Почему архитектурные тренды последних лет превратили загородные поселки в зоны отчуждения для пернатых и какой неожиданный элемент твоего интерьера манит птиц на свидание со смертью. Досмотри до конца этого блока, потому что один из фактов полностью перевернет твое представление о том, что такое безопасный дом. Факт 9. Ловушка сквозного обзора. Ты заходишь в свою гостиную или на веранду и восхищаешься тем, как много света в помещении. У тебя большие окна на фасаде, а прямо напротив них, на противоположной стене, точно такие же стеклянные двери, ведущие на задний двор. Красиво, просторно, современно. Но для птицы, которая подлетает к твоему дому, эта планировка превращается в страшный оптический обман, который орнитологи называют эффектом сквозного коридора. Птица не видит переднего стекла, и она не видит заднего стекла. Она видит твой дом насквозь. Ей кажется, что твое строение – это просто странная арка, под которой можно свободно пролететь, чтобы срезать путь со своего любимого дерева к кустам на той стороне участка. Она видит деревья заднего двора прямо сквозь твою комнату. И она принимает решение лететь насквозь. На полной скорости, без малейших сомнений, она врезается в первый барьер. Даже если окно закрыто плотной тюлью, в яркий день солнце, бьющее сзади, делает эту ткань невидимой снаружи, оставляя иллюзию абсолютной пустоты. Исследователи из Центра малых животных подтверждают, сквозные стеклянные конструкции – это самые эффективные убийцы среди всех типов остекления. Зритель думает, что опасность представляют только зеркальные фасады небоскребов, но обычная дачная стеклянная веранда с дверями. Друг напротив друга собирает свою кровавую жатву с точностью конвейера. Если у тебя в доме есть такое место, где сквозь 2 стены видно улицу, закрой одни из штор. Прямо сейчас. Это простое движение руки мгновенно разрушит смертельную иллюзию пустоты. Факт 10. Зеленый лабиринт и комнатные джунгли. Мы все любим комнатные растения. Огромные фикусы, раскидистые монстеры, пышные папоротники на подоконниках, они создают уют, очищают воздух и радуют глаз среди зимы.
Мы ставим их поближе к окну, чтобы им хватало драгоценного солнечного света. И именно этим действием мы подписываем смертный приговор тем, кто летает снаружи. Представь себя на месте голодной, уставшей птицы, которая ищет укрытие от ветра или место для отдыха. Она летит мимо твоего дома и видит за стеклом роскошные, сочные зеленые заросли. Для нее это не цветы в горшках внутри человеческого жилища. Для нее это идеальный, безопасный куст, в гуще которого можно спрятаться от ястреба или найти насекомых. Стекло между птицей и твоим фикусом абсолютно прозрачно. Птица не понимает концепции интерьера. Она видит реальную зелень и летит прямо к ней, чтобы сесть на ветку. Удар происходит на взлете, когда скорость максимальна. Но самое поразительное заключается в обратном эффекте, о котором мало кто задумывается, если твои комнатные растения стоят в глубине комнаты, а на улице перед окном растут настоящие деревья. То в определенное время суток отражение внешних деревьев накладывается на силуэты внутренних растений. Создается суперэффект трехмерного леса. Птица видит не просто плоское отражение, она видит объемную, глубокую чащу, манящую своей прохладой. Она устремляется туда и натыкается на молекулярную решетку силикатного стекла. Передвинь свои крупные растения хотя бы на метр от подоконника или повесь на окно легкую сетку. Изменение геометрии света внутри комнаты спасает десятки жизней за один сезон. Факт 11. Геометрия смерти угловых окон. Архитектурная мода последних лет – угловое остекление без массивных рам, когда два стекла соединяются стык в стык на углу здания. Это выглядит невероятно стильно, стирает границы между интерьером и ландшафтом и стоит огромных денег. Но с точки зрения биологов это самое изощренное орудие убийства, которое человек когда-либо изобретал для дикой природы. Когда птица приближается к углу такого дома под углом в 45 градусов, происходит невероятный оптический феномен. Одно стекло отражает небо, а второе, находящееся рядом, пропускает свет насквозь или отражает противоположную часть сада. Для летящего существа этот угол полностью дезориентирует координацию. Ему кажется, что мир вокруг него раздваивается. Исчезает привычная линия горизонта. Птица пытается увернуться от одного отражения и на полной скорости влетает во второе стекло, которое казалось ей чистым небом. Статистика лаборатории Корнелла показывает, что угловые окна вызывают столкновения в 4 раза чаще, чем обычные плоские фасады той же площади. Причем в таких ловушках чаще всего гибнут самые маневренные, самые быстрые птицы, ястребы-перепелятники, соколы, чеглоки. Они преследуют добычу, на огромной скорости закладывают вираж вокруг угла дома, рассчитывая проскочить открытое пространство, и разбиваются в щепки о невидимый стык двух стекол. Владельцы таких дизайнерских домов часто находят у фундаментов не просто мелких воробушков, а крупных, величественных хищников с перебитыми шеями. Мода требует жертв, но готовы ли мы платить за нее жизнями тех, кто делает наш мир живым? Факт 12. Черная дыра загородных веранд. Ты построил прекрасную, открытую террасу, покрыл ее темным лаком, поставил удобные кресла. Сверху навес, защищающий от солнца, по бокам большие стеклянные панели, чтобы ветер не задувал вечерние посиделки. Ты думаешь, что создал идеальное место для отдыха, но для птиц это место превращается в настоящую черную дыру. В солнечный день пространство под навесом веранды остается в глубокой, густой тени. Стекла, которые закрывают эту веранду, снаружи начинают работать не просто как зеркало, а как черные омуты. Из-за колоссальной разницы в освещении между яркой улицей и темным нутром террасы, стекло приобретает стопроцентную отражающую способность. Оно превращается в такое зеркало, в которое ты смотришься в ванной. В нем нет ни капли прозрачности для внешнего наблюдателя. Птица, летящая с стороны залитого солнцем луга, видит в этом стекле такое глубокое, чистое, бесконечное небо, какого она не видит даже над головой. Контраст между ярким светом и темным стеклом ослепляет ее датчики движения. Она летит в эту темноту, ожидая найти там прохладу лесного полога, а находит глухую, непоколебимую бетонно-стеклянную реальность. Причем, что самое страшное, именно на таких верандах удары происходят с такой силой, что кости птицы ломаются мгновенно, не оставляя ей ни секунды на реанимацию. Если твоя веранда находится в тени, ее окна требуют защиты в первую очередь, даже если тебе кажется, что они не заменяют солнце. Повесь туда обычные бамбуковые жалюзи с внешней стороны или используй декоративные экраны. Это вернет твоему дому статус безопасного убежища.